Ранок на максимум. на Наицерковейшее шаранкова шоу для усией семьи. Что будня на радио максимум. А вон взорвали, вон дым дымка пошла. Засядька сильное попадание. Пане Романе, заявлено, що добрі дрони атакували три області, як мінімум, Російської Федерації: Старопольський край, Тамбовської область і Ростовську область. В першу чергу Ставлюпольський край атакували вад невинномиський Азот в Тамбовській області. Пороховий завод Котовськ чи Котовськ, не знаю, в місто Котовськ. В Ростовській області було 5-7 вибухів. Знову ж таки Новочеркась. Ну і не буду перелічувати, велика кількість аеродромів в Росії були закриті. Общее направление, как и вчера, в принципе, то есть добивают этот, этот юго-восточный азимут и двигаются в основном правильно. То есть удары наносятся по заводам, которые, в принципе, дроны могут повредить. Это азотные предприятия, то есть это, с одной стороны, газопереработка, там аммиак добывают, ну, то есть перерабатывают, а в основном это а все, что связано с э, химией, оно в конце концов попадает в военную промышленность на производство порохов то, то же самое, мяк, же, тот же самый селитра, в конце концов, идет на производство взрывчатых веществ. То есть, в принципе, правильно выбранные цели, Вот это сейчас можно похвалить, так сказать. Правильные целеуказания, которые даются нашим э, э, руководителям, которые выполняют уже задачу по, по, по нанесению удара. То есть по, по азотным предприятиям уже несколько, за последние пару недель, ну, наверное, 3-4 уже азотных предприятия было поражено, или, по крайней мере, попытки поразить были. Общее направление на Ростов, на Кубань, на Кавказ, почему там, в принципе, аэродромы были закрыты российские. То есть идет проработка, по крайней мере, Юго-Востока. Почему именно это направление сейчас? Потому что российские, российская вторая волна, мы уже сколько раз об этом говорили, вторая волна летнего наступления начала движение тех сил средств, которые были скуплены за последние полгода, но они за, за сотню километров. А Ростов, это особенно почему на Ростов, Таганрог в том числе, по тому що через ростов практически основной поток железнодорожних грузов, почему почому і удари були послідні воріні по енергетики которая питає железну дорогу по узлам, железнодорожним ну и само собою по хімії яка на напрямку. До речі Романе, вже от я читаю є вже підтвердження того що влучання вже локаційні кадри є Поражено производство ацетилена і відділення цеха номер дев'ять. Тобто є точні влучання, і до речі, кажуть що там було підтверджують до речі самі росіяни 37 прильотів, але одночасно кажуть, немає ніяких пошкоджень і все далі працює. Ну в них зв... все як звично. Панермане. Окрім цього, також відомо, що відпрацювали сили оборони України по території Російської Федерації. Північне це є Бранська область заявлено, що використовували ракети. авиабомба, вернее, французский хаммер 250 и влучили в постоянные места дислокации офицеров ФСБ. Ну, уже, наверное, я, я бы так сказал, уже рутинная работа нашей авиации. И с, в смычке с разведкой, аэроразведкой, на нашей наземной разведкой, которая дает непосредственные точки дислокации российских штабов разного уровня. И туда, естественно, потом прилетают авиационные бомбы. Раз, опять же, и те же э, хорошо используются хаммеры французские. Они себя очень хорошо показали французская техника. После доводки сначала там были вопросы, связанные с противодействием РЭП. а сейчас уже ракеты, э, авиационные бомбы. Хотя это бомба-ракета, можно так сказать, уже толковая. Плюс GBU-39. Также само засыпаем передний край по этому направлению. Удобно просто нашей авиации на, по, по курскому, по белгородскому направлению работать. Там, во-первых, небольшая плотность российской ПВО. Раз, второе, есть возможности укрыться в складках местности, даже авиации, в том числе при подходе на предельно малых высотах, то есть там с огибанием рельефа местности можно идти, летчики там на, в метре над подсолнухами научились летать под лучами локаторов российских, под радиогоризонтом, а дальше уже за счет реактивных двигателей, авиационных бомб, которые дают возможность там, до, до 30 километров до линии фронта их сбрасывать, и они уже потом выполняют боевую задачу. ФСБшники попались под, под горячую руку, называется. Там есть определенный план уничтожения этих разведу, разведывательных, разведанных объектов после доразведки, выполняется боевая задача. Павел Ну и это видео, которое мы про то, что где-то в районе шахты имени Засядька в Донецку Гучно прогреміло. Ви цей район добре знаєте. Я так розумію, що шахта імені засядька це є промзона, і там можна тримати будь-що від живої сили до якихось складів боєприпасів або ж якогось склад техніки. Ну, саме глибокі шахта полтора кіло... кілометра полтора кілометра горізон ніжній. Тобто є одні найкрасніші качають уголь до сих пор. Уголь, который... Ну это Лучшая, наверное, по, по Донбассу, хотя там есть еще одна шахта в Покровске, Красноамейская, Западная, там 600 метров горизонт по глубине. То есть, но, те, но тем не менее, в основном угли шли на Авдеевский коксахим, в основном угли с засядка на Авдеевский коксахим, и вы правы, то есть там очень, очень большая промзона, естественно, она используется на данный момент как склады, как ППД, пункты постоянной дислокации, как Реммастерские, потому что это уже армейский тыл практически 50 километров до линии фронта, но тем не менее Хаймерсы туда достают. Как только опять же разведывают наши партизаны, либо наша аэроразведка разведывает места от роты и выше, туда прилетает хаймерс. Пане Романо, і не можу не згадати про те, що президент України Володимир Зеленський вніс новий законопроект після того, як в було резонансно в суспільстві було багато протестів. Були висловлення і конгресменів США і Європейського Союзу. Вчора Володимир Зеленський написав, що є новий законопроект по антикорупційних інституціях, начебто, їм частково відновлять повноваження незалежні, але будуть поліграфи від СБУ на російський російській слід буде ще якісь поліграфи тобто, законопроекту ще ніхто не бачив, але також повідомив, що говорив вчора з Фід Хомерсом Зеленський і сказав, що запропонував і нашим партнерам німецьким теж проаналізувати і долучитися до цього законопроекту. Так в тезових розуміннях, що відбулося, і чому запропонували новий закон. Ну да, как раз полиграф, полиграф чей нам там сильно не хватало, вот надо было это все, э, все всю эту комарилю затевать для того, чтобы полиграфы ввести. Нельзя было сразу ввести, мы за полиграфы сколько раз уже говорили. Э, контроль коррупции, контроль, допустим, кротов, он возможен с помощью полиграфа. Ну скачайте то, что делают в горе, там каждый год полиграфы, попробуйте вы там сильно на кого-то поработать. Они в три секунды это вычисляют. Есть хорошие графологи, по большому счету. Да и в том же СБУ, в конце концов. То есть у нас страна вольная. Это казачья страна. Земля и воля – основные посылы казачества. Реально, я так понимаю, что депутатам просто нечего делать. И на банковые было нечего делать, для того, чтобы из-за из нечего делать вот такую билиберду устроили. Если нечего делать, но ну, в вооруженных силах не хватает, Тають людей, зніміть броню вперед на Покровськ. сейчас там плотность войск нужна в достаточном До речі, ви звали пане Романе про депутатів. Дуже командно виходить. Тому ті, хто голосували за це законопроект, зараз масово в соцмережах пишуть: вибачте, був не поінформований. Ну, я колись помиляюся, інші пишуть: ну буває таке, що ми не дочитали, тобто. Банально йду вибачається, але це якось виглядає дуже якось но ну, з позором. Ну ета как, как говорят, без попуталби, ну это їх уже проблеми. І раз повторюсь, ложечки нашлись, а осадочек остался. стал пан Романе. Є хороші знову ж таки, сигнали за океану. Ну, по перше, Дональд Трамп сказав, що, начебто, пам'ятаємо, що це Дональд Трамп сказав, тобто вірити, поки не буде документу, напевно, не можна. Що є угода з європейським союзом на те, що ЄС купуватиме зброю, 100% оплачуватиме, і левова частка цього озброєння буде йти в Україні. А є вже по факту документ від держдепартаменту. Фактично за два дні вони оголосили про другий пакет озброєння, який продали Україні. Попередньо разом ми з вами говорили про 332 мільйони на Хоук і Бредлі. Машини буквально вчора говорила. А сьогодні стало відомо на сьогодні, що на ще на 320 продають озброєння, в тому числі і гаубиці М 109 Ну, второй пакет, первый пакет это был в основном поставка, действительно, в основном это хуки и бредли, то есть то, то, что нам будет поставлять и того чего предостаточно вами. Тем более это то, что на, на данный момент американцы уже вряд ли будут использовать в войнах, потому что и Хоуки это с прошлого тысячелетия очень хорошая система, но их очень много произведено, она уже давно заменена системами Патриот, и e и э, другими механизмами, ну и, и те же те же Брэдли. Американцы сейчас новую Брэдли запускают в серийное производство, а эти тысячи машин, которые могли бы по большому счету э, и по покататься по России, потому что они для этого были в прошлом тысячелетии созданы по большому счету по России покататься. Вот мы могли бы, э, так сказать, э, эту мечту Брэдли осуществить, если бы нам ее передали. Ну, потихоньку передают за нашим деньги пока, по крайней мере, но это потом все, все это войдет в контрибуции на россиян, и в конце концов россияне это все заплатят еще из процентов. Вопрос во втором пакете, больше 300 миллионов, которые сейчас проголосовали нам продажи, это в основном сопроводилка так называемая, то есть ремонт машин, ремонт разного, разного вида вооружений, в том числе, конечно, М109, тоже, тоже очень хорошая САУ, да, вот это вот она. Отлично себя показывает на поле боя, выполняет боевую задачу, было бы чем стрелять.